на конкурс. Дети читают стихи. Игорь Золотухин, 9 лет. Город Орел. Иван Алексеевич Бунин. Детство. Чем жарче день, тем сладостнее в бору. Дышать сухим смолистым ароматом. И весело мне было поутру бродить по этим солнечным палатам. Повсюду блеск, повсюду яркий свет. Песок, как шелк, прильнул к сосне корявый. И чувствую, мне только 10 лет, а ствол гигант тяжелый, величавый. Кора груба, морщинисто красна. Так тепла, так солнцем вся прогрета. И кажется, что пахнет не сосна, а зной и сухость солнечного лета.